скажу так, что это интересно. И не сложно, потому что, ну, во-первых, хорошая, классная команда в управлении культуры. У нас работают такие мэтры уже в культуре, как Ирина Василенко, Алла Михайлова. У нас креативная молодежь, очень увлекающая, творческая молодежь, такая энергичная, интересная. Наверное, легко, потому что есть классная команда, которая помогает в подготовке в проведения всех наших массовых мероприятий. Это и Дворец культуры, это и училище искусственнее, сейчас уже колледж искусств во главе с Василием Ивановичем Чуриловым. Наверное, легко, потому что в Новозасене у нас очень много талантливых, интересных, творческих людей. Ну и культура это же не только массовые мероприятия. Это и школы искусства, это и библиотеки, это и музеи. Если взять, допустим, наши библиотеки, там работают фанаты своего дела, они влюблены в свои библиотеки, очень профессиональные преподаватели, директора музыкальных школ, художественной школы. Дети занимают призовые места не только в Харькове, а и в Киеве, и на международных выставках. Это влюбленный в свое дело профессионал Вячеслав Иванович Харченко в музее, у нас очень интересный музей. Поэтому, наверное, несложно, вот самое главное, что это интересно, это увлекает. Ну а сложности, конечно, они есть, как, наверное, в любой профессии. Ну, как говорят, если эти сложности можно решить деньгами, то это не проблема.